ситуация, вы знаете, со стороны крымских татар есть блокирование энергетики на аннексированную территорию Крыма. Хочу со своей стороны сказать, что я абсолютно поддерживаю действия, с одной стороны, крымских татар, поддерживаю, потому что поддерживал товарную блокаду, так как считаю, что когда сегодня весь мир поставляет пищу в Украине, и многие идут на, в том числе на экономический... Ущерб это такие страны, как и Франция, которые, знаете, в свои, которые миллиарды долларов продала в Российской Федерации и поддержала Украину. И фактически многие страны несут ущерб и убытки. Мы не имеем права торговать с аннексированной территорией Крыма. Также я и поддерживаю сегодня крымско татарский народ в том плане, что необходимо всеми способами оказывать давление. На политические репрессии, которые сегодня вот, э, э, Российская Федерация проводит по отношению к политическим заключенным. И на территории Российской Федерации, на и территории, на территории Крыма. Но, хочу сказать одно «но». Территория, материковая территория Херсонской области, где живут патриотически налаштованные жители Херсонии, ну, жители Украины, сегодня может, в э, последствии данных действий, может, может пострадать. Пострадать многим на проблемы. Ну, во-первых, сегодня в чем сказать, что я имею инженерное образование и энергосистема Херсовой Украины. Это единый организм, который себя, кроме линии электропередач, себя включает трансформаторное оборудование, энергооборудование, целые подстанции. То есть это не просто линия электропередач, это целое, это целое можно сказать, огромное, огромное предприятие. И дисбаланс в этой энергосистеме может привести к тому, что может пострадать целая, целая часть э, Херсонской области, а если это будет происходить в данный период времени, осенне-зимний период может пострадать и часть Николаевской области. Вот буквально сегодня мне звонили, э, звонили на мобильный телефон, что происходит аварийная ситуация на трансформаторной что вы знаете, что в пятницу было аварийное освещение новой каховки, голой пристани. Каланчика, Чаплинки. Это сказывается все к тому, что сегодня линии, энерго, линии электропередач и энергосистема Херсонской области работает там, в временной резервной схеме. С учетом того, хочу вам сказать, что на протяжении последних десятилетий очень мало уделялось внимания на как бы так, восстановление энергосистемы, не только Херсонской области, а целом Украине. Любое оборудование оно требует замены, замены линии электропередач, проводов, трансформаторного оборудования, технического обслуживания. Мы все знаем, что мы, мало, мы, к сожалению, Украина мало этому уделяла внимания. И сегодня, когда это все оборудование находится в максимальной нагрузке, и сегодня осенне-зимний период это может привести просто к, к последствиям, которые, которые могут, как, карточ, которые, как, карточный домик, может привести к большим проблемам для материковой части Украины. Первое. Как вариант, это мы сейчас сегодня, как мы рассматривали на штабе, угроза нового для строя оборудования Каковской подстанции из разрушенной нагрузки. А там оборудование достаточно с одной стороны, на район, Это специальное оборудование. Его производит единственный завод в Украине Запорожский завод трансформаторный. Я вам хочу сказать, что это оборудование производит, производится не не за месяц. Это специализированное оборудование, которое требует производства на полугода, да? То есть я представляю, что это что то за оборудование? То есть оно, оно может выйти из строя, если мы его не ремонтируем. Э, у нас есть газораспределительная станция, где мы такие, такие станции, где мы Каланча, Чаплынку, где те же самые энергетика подключена для того, чтобы которая, создает давление, давление, чтобы труба был, газ был в трубе. Также у нас может оказаться, что не будет подпитки данного давления. В конце концов, объекты социальной сферы, это больницы, это школы, это детские садики, которые сегодня могут оказаться без электроэнергии. А с точки зрения сегодняшних климатических условий, это снижение температуры и перепады плюс-минус дают возможность создания техногенной катастрофы, может быть просто обрыв проводов. И обрыв одного из проводов, который запитан по этой инженерной схеме, может привести практически не к катастрофе, но к аварийному целых районов области. Это касается и Каланчаки, и Чеплынка, и может даже других районов Херсон, Херсонской области. То есть это сейчас трудно даже предсказать, когда это все запитано по одной резерв, по резервной инженерной сети. Э, экологическая катастрофа, которая немаловажна, которая может произойти вследствие данных, данных действий. У нас линия Титан запитана на завод Титан, на территории, на, на территории Крым, где находится АМЕА. Америка, это, скажем так, та вещь, которая может облаком подняться Верно, вверх, накрыть, накрыть часть может произойти экологическая, может произойти экологическая катастрофа. Поэтому я неоднократно и сегодня мы обращаемся в РНБО с просьбой вмешаться в данный процесс. Однозначно, со своей стороны, наш штаб понимает, что надо вести переговоры не только мирным путем, и, и других путей мы не видим. Надо сегодня в этот процесс объяснить стороне, со стороны, которая сегодня mm -hmm. за энергоблокаду, и мы также за энергоблокаду, чтобы не пострадала материковая часть Украины, а именно территория Херсонской области. И эта линия, которая сегодня, линия ЛЭП, которая ведет на Золотый Танк, это даст возможность нам восстановить вот эту часть, вот эту, вот эту аварийную часть, которая сегодня может находиться в аварийном состоянии территории Херсонской области. С одной стороны, тогда завод и там будет запитан и не произойдет экологической катастрофы. Будут работать автоматика. С другой стороны, электричество, оно же получается, сегодня оно идет на территорию материковой части Украины, а на данный момент идет когда нам необходима будет нагрузка дополнительно на материковой части Украины, мы всегда получим и Каланчак, и Чапунька. И вся энергосистема она будет находиться в балансе. Поэтому мы сегодня и хотим, чтобы и предлагаем представителям, представителям той, той, силы, которая блокирует энергосистему, чтобы они все-таки сделали так, чтобы кем образом не пострадала материковая часть Украины и жители, жители, Херсонской области, чтобы не привело к социальному взрыву. Тут есть сидит представитель ГУГОК РНК, где мы постоянно с ним ежедневно находимся в телефонном режиме. А сегодня я общался с первым замом, я в пятницу встречался с министром энергетики Дим И у меня обеспокоенность за территорией Херсонской области. Представитель МЧС, может, журналисты могут задать вопросы, мы готовы то вам ответить. Андрей можете сказать, что сейчас происходит в районе Чаплинки, где стоят эти автобусы? Как раз линия Титан, вот эта линия, которая идет на Титан, на восстановлена Укра Украэнерго ведутся переговорные процессы в Киеве по поводу восстановления, восстановления. И самое главное, я понимаю, что даже если эта линия восстановится, все равно в любом случае Крым останется с дефицитом электроэнергии. Там небольшое количество электроэнергии получит аннексированная территория Крыма. Самое важное, что не пострадает материковая часть Украины. Это для меня самое важно. То есть работы там провелись, кабель разрезан, и будет, когда уже будут переговоры проведены миром русле, кабель будет подключен. Но работы провели, проведены, правильно провелись. Фактически осталось только, чтобы стороны пришли к мирному соглашению. Можно, по Александр вопрос? Заявления Украинерго буквально за последние несколько часов несколько уже поменялись. Если вчера и сегодня с утра было заявлено, что мы готовы запустить Украинерго через несколько часов, кто потом Думчишин эти слова опроверг и сказал, что без согласования с участниками акции по блокаде мы не будем ничего запускать. Какова позиция предприятия на сегодня? Ну, другой позиции не было. Мы без э -э, достижения каких-то соглашений э -э, с участниками акции никаких действий не предпринимали и до этого. И тоже восстановление вчера мы заканчивали восстановление работу на линии Титан только после достижения каких-то соглашений, ну, в Киеве они проводятся, требования. Как только были достигнуты определенные соглашения, мы выехали сразу туда и закончили работы по восстановлению линии Титан. Если будут достигнуты соглашения о включении линии Титан, то мы предпримем все меры и линия Титан будет включена буквально в Можно вопрос? Скажите, пожалуйста, когда будут после переговоров, после полученного какого-то соглашения, консенсуса, все-таки восстановлены линии электропередач новые, кто и когда и как, каким образом будет их охранять, чтобы их снова не разрушили? <говорит> В условиях отсутствия финансирования не может некроэнерго обеспечить сохранность столь больших объектов по своей протяженности, вы понимаете. Поэтому на этот год вот, были наблюдены договора э, только на охрану линии 750 километров. Это ну, высшее напряжение. Поэтому если после этих событий правительство профинансирует охрану линии 330, значит, возможно, что в 2016 году будут охранять свои нетрицы. Но это силами государственной службы охраны. По экологическим последствиям, может быть, меня очень важно, вот, еще раз говорю, для меня э, Херсонщина является экологической чистой областью. Ни в коем случае нам нельзя, э, и каждый человек, ну, житель Херсонщины, гордится, что, что мы живем в экологической чистом крае. Ни в коем случае нельзя допустить из-за политического противостояния, из-за из энергоблокады, чтобы, к сожалению, не произошла экологическая катастрофа. Нам потом этого не простят. Я хочу дать, чтобы МЧС чей отдавал свои Могу сказать только что мы сегодня граничим с ТРМ и городом Амянск, в котором расположены два химически опасных производства. Это судовый завод и завод Титан. На заводе Титан значит, авиак приблизительно 80 тонн. При попутном ветре достигает района Каланчак, где-то Червоный Чабан, такой поселок, 1300, 1300 до 2000 человек, которые будут страдать от этого облака могут пострадать. Ну, э, от аммиака можно спрятаться, э, э, инструкции мы раздали, можно спрятаться в подвальное помещение, потому что он поднимается вверх. Э, на содовом заводе более, э, более плохо, потому что там хлор. Приблизительно где-то 105 тонн хлора. И это, э, этим количеством хлора мы достигаем, э, вернее, хлор достигает Новотроицкого, Каванчарского, Чеплынского района. К сожалению, хлор такой газ, который стелится по низу и э, не, не, не спрячется ни под в подвальном оповещении нет. И в Херсонской области, практически, ну и в других областях очень э, слабо, э, средств защиты у людей нет. Поэтому такая беда мож, может нас постигнуть, мы ее рассматриваем. Еще одна беда в том плане, что если отключ, отключена электроэнергия, авария будет э, уложена позже чем если электроэнергия будет и будут работать защитные средства на заводах. И мы не, не уверены в том, что Крым сначала сообщит нам, а потом сообщит на свою территорию. Хотя, конечно, они тоже волнуются за своих людей, но все вероятности мы будем знать о, о случившемся уже в троих. Поэтому не успеем сообщить людям нашим, которые проживают в этих районах. Это... Одна такая очень серьезная беда, которая может нас постигнуть. Потом при отключ отключении электричества у нас во всех этих районах, которых я назвал выше, у нас работают вертикальные дренажи, которые сегодня понижают грунтовые воды до того уровня, чтобы он не вышел наружу, не было подтопления грунтовыми водами. К сожалению, при отключении электричество, эти грунтовые воды выйдут наружу и практически ну, уже, уже те стоки, которые без электричества тоже не могут работать, значит, канализационные стоки, они будут подпитываться еще и водами грунтовыми, и это ну, будет заражение канализационными стоками практически в большой территории области водоподача Например, при отключении света водоподача тоже, тоже будет не работать. То есть практически эти районы, которые будут отключены от света, значит, будут вынуждены завозить воду, потому что воды такого не будет. Ну и как Андрей Станиславович уже сказал, вся инфраструктура, школы, детские садники, лечебные учреждения, в лечебных, в лечебных учреждениях есть свои генераторы, но э, работать постоянно в таком режиме, э, конечно, конечно, они не смогут э, долгое время. Но школы и детские садики, они, конечно, останутся э, закрытыми, потому что ну, практически невозможно без света э, детей там, проводить, проводить какие-то работы э, по их воспитанию, э, содержанию детских садов. Ну, так Андрей Станиславович, скажите, пожалуйста, вот это все озвученное уже было оговорено с активистами? Если да, то какая реакция ну, вообще по самому факту того, что вы сейчас озвучиваете? Ну, я так понимаю, что активистов он постоянно, как бы, то есть я непосредственно сам с ними в контакте не нахожусь, с активистами, потому что как бы, ну, у меня есть работа моя здесь, я приехал с меня ночью я ночью приехал с Киева, у меня там были, меня там были встречи с министром энергетики, с паном Тучиновым, то есть это тоже вопросов было очень много накоплено. в пятницу в командировки. Здесь у меня, вы знаете, очень день заканчивается в час ночи. Максимально наш штаб заседает практически каждый день, особенно с того момента, с момента аварии, которая произошла, подошла на территории граничной с Крымом. Мы постоянно эту информацию продаем вместе. Как, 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 происходят дела. То есть головы районных администраций когда находятся там, я, я прошу доносить информацию для, для митингующих. Целовики, которые находятся на совещании, в том числе вместе с МЧС, мы эту ситуацию постоянно про проговариваем. Я думаю, они прекрасно осведомлены э, происходящим. Для меня, еще раз повторяю, очень важно сегодня, чтобы не было социального напряжения на, материковой, на материковой части, ну, Украины. Критории Херсонской области. Ну, то есть э, реакция ответ, ну, э, от них никакой не поступала на эти данные пока, да? Я да, и, и я с первого дня с первого дня поддерживаю, и знаю, что они не, очень непросто сегодня э, крымско-татарскому народу они подвергаются большим политическим репрессиям в Крыму. Да, с одной стороны, да, но с другой стороны к нему. Не имеют права пострадать мирные жители Херсонщины. И еще хуже, если произойдет экологическая катастрофа. Это будет самое страшное, что может произойти. Спасибо. Вопросы? Если можно, вопрос к Игорю Александровичу. Скажите, пожалуйста, ну, во-первых, насколько большие средства были потрачены в компании для восстановления опор, линии электропередачи и так далее. И так далее. А второе, какие как убытки из-за этого терпит компромисс, из-за того, что перестала поставляться электроэнергия, насколько я понимаю, она поставлялась бесплатно. Вот. Ну и плюс еще проскакивала информация о том, что со стороны Крыма э, или намерены, или уже ставят вопрос о штрафных санкциях. Вот. Скажем, об, об этом материале. Значит, убыток. Значит, по убыткам, э на сегодняшний день, по предварительным подсчетам, то, что мы пока подаем органам и э силовой структуры, то убытки достигли порядка миллиона гривен. Но это я повторяю, предварительные, подсчеты, это то, есть. Почему? Потому что э э э почитать полные убытки можно будет только после полного окончания работ. В связи с тем, что э там повреждена... Опора, ну, такая специфическая металлическая, ну, мало того, что она достаточно редкая, она дорогая, и у нас нет возможности ее заменить, ее будет менять, скорее всего, подрядная организация. То есть вы понимаете, что сумма договора будет влиять как бы, на общую сумму убытков. Вот. Поэтому по убыткам вот так. Я думаю, что убытки будут порядка двух о средствах, потраченных на ремонт или об убытках, которые начиняются без... Это, поставки. Это на ремонт. Это на ремонт. Убытки, которые понесены государством на сегодняшний день, скажем так, и будут еще понесены на ремонт на, на, на основе работы. Что касается недополучения выгоды, скажем так, от контракта, здесь я не могу вам ничего сказать, потому что Украина не является контрагентом данного договора. Договор заключался между двумя компаниями, к которым Украэнерго отношения не И мы не занимаемся продажей электроэнергии ни за границу, ни внутри страны, ни в тех. Мы обеспечиваем бесперебойную работу магистральных сетей. Поэтому если даже в этом договоре есть подпись, скажем так, работника Украэнерго, то она является исключительно справочного характера, то есть что мы можем по нашим сетям передать электроэнергию и все. Поэтому я не могу сказать о а суммах, которые прописаны в договоре, или о а, будет какие-то штрафные санкции. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо.